Петров скрадо вас вітає, на турнірі пам'яті заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, мастера спорту України міжнародного класу Кравченка Олега Івановича. Ми зібрались вшанувати пам'ять в черговий раз людини, вклад в якої важко переоцінити в паверліфтинзі Дніпропетровської області і взагалі України. Олег Іванович був. Понад 20 років президентом Відніроцької власної федерації підготовив дуже багато майстрів спорту України, міжнародного класу, майстрів спорту України, суддів національної категорії. Тож давайте вшануємо пам'ять Олега Івановича Колини Мовчання. Дякую. До слова запрошується людина, яка знала Олег Івановича з самого дитинства, пройшла з ним його найкращі роки життя. Це його сестра Валентина Петрівна. Зустрічаємося. товарищи, которые отложили все свои дела, собрались сегодня на этот большой праздник. Я сестра. В детское время он жил в Днепропетровске, родился в Днепропетровске, но все равно часто в свободное время он при, с родителями в детстве приезжал в село к своей родной тетке. Потом занимался спортом, легкой атлетикой, даже брал с собой диски и выходил на поляну за село, и там тренировался. Потом перешел на тяжелую атлетику. Несмотря на самые тяжелые и сжатые строки, он находил время приехать в село. Он очень любил рыбалку, любил охоту. И он даже в последние дни своей жизни хотел с ребятами, мечтал с ребятами приехать в село, отметить свое день рождения. Но судьба повернула свою. Забрала она своей жизни его. Вот. И вместо того, чтобы э, поздравить его с днем рождения в кругу друзей, у меня наоборот сложились такие строки. Я поставлю свечу на твое день рождения, пусть и слезы она, и мисс заплачивая с ней. Расскажу про печаль, про печаль и про пояс, что шагали по жизни, никогда не бросали меня. Только радость одна в моей жизни была. Это брат дорогой, приезжавший в всегда. Приезжал отдохнуть и поднять меня духом. В этой жизни нелегкой такой. Он природу любил. И как птица на крыльях село летел. Побродить по лугам, по побродить. Если помощь нужна, он всегда помогал. Подставлял свои сильные плечи. А теперь тебя нет. Тебя нет среди нас. нашей памяти Пам'ять вічна, ти будеш живой. Просіть, я не мене, читати стихи, писати стихи я не мрії, а просто зов і крик больної душі. До слова запрошується керівник департаменту фізичної культури і спорту, сім'ї молоді Дніпродровської обласної державної адміністрації. Пшеничников Олександр Петрович. Добрый день, уважаемые присутствующие. Мне повезло долгие годы работать в сфере культуры и спорта и именно с Олегом Ивановичем, который был основателем развития пауэрлифтинга Днепропетровской области. Я благодарен тому, что то, что он сделал для развития пауэрлифтинга, и то, что он сделал, воспитал команду своих тех людей, которые развивают парализм в дальнейшем. Ребята, я большое вам спасибо за то, что вы второй год проводите такой турнир в Днепропетровске, в Днепропетровской области. И сегодня я уверен, что на следующий год этот турнир состоится. Я хотел сказать одно, то, что в каждом виде спорта есть личность, которая двигает этот вид спорта вперед. В пауэрлифтинге был Олег Иванович. Сегодня Андрей Эпикуд и его команда продолжают это движение вперед. Я надеюсь, что Борлиф не достигнет определенных результатов, что он и Ну и в преддверии, конечно же, завтрашнего праздника Дня Конституции, он совпал с Днем молодежи. Сегодня здесь много молодежи в зале. Я желаю вам одного. Идти только вперед и достигать намеченных целей. Спасибо. Слово запрошується людина, с якою Олег Іванович пройшов більшу частину свого життя. Це і паралімпіади, Чемпіонати світу, Чемпіонати Європи. Це вихованець, вихованець Олега Івановича, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Алферов Олександр Анатолійович. Вітання вас всех приезд на Мені дуже приємно, що ви к нам приїжджаєте. Ми Надеемся, что наш турнир все будет собирать все больше и больше людей. Мы приехали с Олегом Ивановичем по Белосвета. Я учился у него, он учился у нас. Мы жили, как говорится, ну, было очень интересно. Поэтому мы хотим этот опыт, который мы накопили нашей командой, мы хотим передать его вам. Мы будем делать все возможное, чтобы пауэрлифтинг всегда был, есть и будет. Мы хотим чтобы этот турнир, который мы планируем, впоследствии стал всеукраинским. Для того, чтобы приезжал на этот турнир э, все регионы нашей страны. Поэтому очень рады вас приветствовать. Спасибо вам большое. Мы рады вас видеть. Спасибо. Дорогие участники змагань, давайте вшануем память Илана Ивановича своими наикращими результатами. Покажите на этих змаганиях все, что вы можете. Для выполнения державного гимна прошу встать.